Всем привет! Заново отрегулировал я клапана. Мотобрат в комментариях, под таким ником подсказал мне, что 0,3 идет с завода зазор, и потом разрабатывается до 0,5 тысяч километров вроде бы как. Но я на 300 километров это проверю. Вот. И еще подсказал мне Алексей Шашков тоже в комментариях. Помните, я говорил, что метки не совпадают, зачем, к чему. Он мне подсказал, что надо крутить. Вот здесь и здесь все совпало. То есть мы крутим ротор до тех пор, пока они не совпадут. Не просто там это совпало, это должно совпасть, как я подумал. То есть мы крутим, пока они в две не встанут. И потом регулируем клапана. Вот такой вот. Ну, даже по моим ощущениям, двигатель даже стал работать мягче. Ну, это, в принципе, всегда так. Даже колеса подкачаешь, думаешь, ох, как он сразу лучше поехал. И все остальное. Попинал колесо, тоже нормально. Вот, меня спрашивали насчет ручки газа холостого хода. Он у меня тоже, вот он большой. То есть вот. И вот здесь начинает только крутить. То есть вот выкручиваешь, вот аж. И тогда начинается ход. По скоростям у меня не включались, то что это вообще, конечно, отдельная история. В общем, я сам, начал включать скоростя, как будто я еду там на Минске или на Иже. Все скорости там первая вниз и вверх. А здесь все наоборот. То есть, просто затупил, получается. Вот такие вот дела. Со скоростями тоже все разобрался. Работает отлично. Сейчас еще раз прокачусь. Вот тут что, проехал-то всего 6 километров. Заводится нормально. Вот, пока все. Вот такой подкрылок я нашел. Достаточно большой. Пластик в меру мягкий, жесткий. Это я к тому, что вот брызговики, наверное, буду делать из него. Но можно еще вот с такого материала, по идее, сделать. Слишком он, мне кажется, мягенький. Вот. Посмотрим, что получится. Пока буду вот из этого вырезать. Назад и вперед. Да, я тут спойлер на брызговики купил. Говорят, прибавляет скорости. Вот такой вот. Как его долбить теперь? Пипец, блин.